Сегодня я буду тестировать пылесос Mia Ecologica. Вот такая вот коробочка небольшая у него. Инструкция. Внутри шланг. Очень длинный шланг. Очень редко в таких пылесосах встречаются такие длинные шланги. Значит, телескопическая труба. Еще две трубы составные. И сам пылесос. Достаточно большой, но сравнительно легкий. Так, ну посмотрим, что это за зверь такой. На первый взгляд выглядит он достаточно неплохо. Колесики передвигаются очень легко, маневренный. Значит, здесь есть увеличение и уменьшение мощности. Особо даже нагибаться не надо, так как сам корпус очень высокий. Значит, ну вот, на мой взгляд, не очень удобная намотка шнура. Но многие производители говорят, что это делается из-за того, что механизмы намотки автоматически очень быстро ломаются, и поэтому вот они делают так, чтобы меньше было проблем с этим механизмом. Ну, как пользователю мне это не очень удобно. Значит, попробуем отсоединить двигатель. Двигатель снимается легко. Он сам хорошо вот в руке так вот ложится. Сюда заливается вода. И весь мусор будет собираться вот в этот резервуар. Между пылесосами с аквафильтром и сепараторными пылесосами есть небольшая разница. В сепараторном пылесосе есть внутри сепаратор. Вот он находится вот под этим кожухом. Значит, что он делает? Он взбалтывает воду, и она превращается, ну, типа в туман, как в туман. То есть мельчайшие частички водички улавливают вот пыль, пылевых клещей, вот самые мельчайшие вот тоже пылинки. И все это оседает в воде, там и остается, намокает и там остается. Наружу не выходит ничего практически, то есть чистый воздух. Значит, чтобы пылесос всегда работал хорошо, периодически надо будет очищать этот сепаратор. Для этого вот эти 4 болтика откручиваются, снимается кожух и очищается сепаратор. Делается это очень быстро, не так часто, так что проблем с этим особых нет. В комплекте пылесоса Mia Ecologica идет несколько насадок. Вот такая универсальная насадка. Она для того, чтобы чистить твердые поверхности и поверхности, покрытые коврами. Здесь есть переключатель, который удобно нажимать ногой. Вот если мы нажимаем, чтобы вышли вот эти вот щетинки, значит, это для твердых поверхностей. Вот удобно будет пылесосить твердые поверхности. Нажимаем в обратное положение. Щетинки убираются, удобно пылесосить мягкую мебель или ковры. Есть такая вот маленькая насадочка. Ну, это тоже вот насадка очень удобна для мягкой мебели, для штор. Вот удобно. Есть две универсальные круглые насадки. Одна из них с искусственной щетиной, вторая с натуральной. Ими удобно мягкую мебель пылесосить, можно детские какие-то игрушки. Есть вот такая насадка щелевая. Она используется вот для того, чтобы можно было пропылесосить батареи, щели под мягкой мебелью, ну что-то такое узенькое, куда вот никак не добраться вот такими большими насадками. Вот здесь вот узкое сопло такое. И вот такая вот насадка, это насадка для сбора жидкости. Это если вдруг вот вы там, когда вы хотите помыть полы, побольше жидкости налить, чтобы потом ее собрать, не надо пользоваться тряпкой, включили пылесос, быстренько все собрали. В случае вот непредвиденных протечек очень удобно, то есть если вдруг у вас там прорвало трубу или вас затопили соседи, вы подключаете пылесос, буквально за считанные секунды вся вода будет собрана вот в бак. Что хорошо, что вот в пылесосе Mia Ecologica этот бак очень большой, объемный, поэтому в него влезет сразу много жидкости. И не надо будет вот менять. Вот видите, в принципе, вот очень-очень много места. Благодаря сепаратору и воде Ecologica совсем не нуждается в расходниках. Основная масса пылесосов с аквафильтром имеет на выходе HEPA фильтр.
В экологика функцию фильтра тонкой очистки выполняет вода и сепаратор. HEPA-фильтр надо менять по мере загрязнения. Причем даже в тех моделях, в которых написано, что не надо менять, а достаточно лишь помыть HEPA-фильтр, рано или поздно все равно приходят в негодность HEPA-фильтры, и их надо менять. Здесь же вот купили пылесос, залили воду, помыли, слили, налили новое. Все, только вода свежая нужна, больше ничего. Ну, сейчас я, в принципе, подключу, и вы посмотрите, как это работает. Я очень долго думала, как показать мойку воздуха, как вот работает функция мойка воздуха. Это очищение и увлажнение одновременное. Ну вот, пришло такое вот на ум. У меня есть попугайчики, от которых очень много мусора. Вот я специально тут пару дней не пылесосила, не убирала, чтобы можно было вам что-то показать. Значит, вот включается пылесос. Происходит очищение. Вот отсюда выходит воздух, он поднимает вот эти вот перья там и пыль, он все поднимает вверх и тоже одновременно засасывается сюда. То есть вы, наверное, видели, там должно было быть видно, что вот отсюда отлетали сначала, а потом возвращались обратно и всасывались. Вот таким образом происходит это вот. Сейчас я хочу показать, что вот отсюда выходит совершенно чистое. Вот я взяла такую черную рубашку. Сейчас я закрою вот это вот место, откуда выходит воздух. И мы посмотрим, выходит ли вот эта вот пыльца вся или нет. Абсолютно никакого налета. Хотя вот, в принципе, видно вот на шторах, что вот это все оседает, вот оно все отлетает здесь такое. Сейчас я пропылесошу немножко эти шторы. Там много белого налета, я его специально вот долго не пылесосила, чтобы было видно. И посмотрим опять, будет выходить вот мелкая пыльца, совсем мелкая или нет. И сейчас я опять вот накрываю эти выходные вот отверстия, чтобы посмотреть, если будет выходить обратно вот эта мельчайшая перхоть, вот это вот видно ее, какая она тут. Оно будет сразу видно вот на черной ткани внутри. Самой этот эксперимент, ничего нет. То есть обратно это ничего не выходит. Сейчас хочу продемонстрировать, как работает насадка для сбора жидкости. Ну, мало ли у вас вот случился потоп, вдруг вас затопили соседи, или просто хочется помыть пол, побольше воды налить. Ну, значит, вот выливаю воду. Достаточно большое количество. Секунд и воды нет. В принципе, для этого пылесоса вы можете очень много разных насадок подобрать.
Кроме этих насадок, у Mia Ecologica имеется возможность другие насадки купить. Допустим, самая такая вот востребованная насадка — это насадка электрощетка-выбивалка. Она представляет собой щетку с крутящимся валиком, на котором расположена жесткая щетина. Эта щетка крутится и одновременно вибрирует, выбивая пыль, клещей и продукты их жизнедеятельности из мягкой мебели и ковров. То есть эта щетка используется только для мягких поверхностей. Нельзя ей пользоваться на твердом полу, потому что она может просто испортиться. Вот. Очень хорошая щетка, она шерсть очень хорошо выбивает, всякие вот ворсинки, песчинки, все это замечательно справляется. В Mia Ecologica есть один небольшой недостаток. Заявленная мощность немножко меньше, чем действительная мощность. Но в принципе это не столь важно, так как вполне хватает этой мощности для уборки любых поверхностей. Дело в том, что если очень большая мощность всасывания пылесоса, это, соответственно, и мощность выдувания воздуха тоже, соответственно, такая же большая. А это не очень хорошо, потому что с большой мощностью выдувается и пыль, мельчайшие вот эти частички, там пылевые клещи, они тоже вылетают. Там. Поэтому вот здесь все как раз в меру. В меру мощность всасывания, мощность выдувания. Вы видели, что обратно ничего не выходит, воздух очищается идеально. Так что модель данная очень даже достойная. Так как у меня в доме ковров не оказалось, то мне пришлось напроситься в гости. В этой квартире живет рукодельница, которая шьет вот таких вот кукол. И сами понимаете, во время шитья появляются различные вот волосы, нитки. Вот это все вот падает на ковер. Как ни старается, то все равно вот оно все падает, прилипает здесь вот к ковру. Ковер шерстяной, все это притягивается. Сейчас посмотрим, справится ли этот пылесос, очистит ли он ковер шерстяной от вот этих вот ниток, веревочек. Все замечательно, убрал, так что никаких претензий к нему нет. Ковер он чистит тоже замечательно. Для чистоты эксперимента насыпем немножечко крупы. Представим, что у нас тут детки побегали, потоптались, повтирали это все. Все собралось, ничего нигде не зацепилось. Вот и теперь представьте, если, допустим, нет этого пылесоса, то есть все, что вы сейчас видите здесь, это могло летать в воздухе. Мельчайшие эти вот частички, они могли попадать в дыхательные пути. Это значит аллергия неизбежная, различные бронхолегочные заболевания, астма и все это вот. Все такие подобные заболевания вполне могут быть. Поэтому этот пылесос, я считаю, необходим в каждом доме.